Добрый вечер. Продолжение следовало. Вот и уже Новый год настал. По Roadstar XV1600. Пока на улице тепло. Свет включили. А то с фонариком разбирал. Что хочу показать, что делаем. Кому-то может будет интересно, полезно для такой модели. Смотрите. Вот голова. Вот толкатели. Толкатель. Вот у нас коромысло, которое ходит туда-сюда. Вот. Оно нажимает на клапана. Так в чем прикол? Есть такая как бы небольшая болячка. Даже не болячка, а износ. Когда толкатель толкает вверх, коромысло нажимают на два клапана. И вот такой стучок есть. У них сейчас покажу. Смотрите, берем осевой, межосевой. Слышно, да? Вот здесь клацает. Клац, клац. Вот оно. Сфокусируй. Вот он. И вот едешь, оно думает, что это гидрокомпенсаторы. Нет. Толкатель с распредвала толкает вверх. И оно пьет вот так вот по диагонали вот в эту щеку. Вот она. Вот она. Вот он люфт. Вот щелк-щелк. И вот так он. И мы слышим этот звук. Что делаем? Вот такая шайбочка. Тоненькая. Сейчас фокусируется. Пружинная сталь. Вот она. Мы ее подгоняем индивидуально под каждый толкатель. Вот уже, вот она стоит. Вот здесь. И вот если мы толкаем, где уже поставили, вот ничего нету. Вот он. Вот есть. Вот нету. Зазор выбираем вот таким наборчиком, чтобы был тепловой зазор. И вот он просто от руки ходит вверх-вниз. Вот он. На клапана нажимает. То есть он вот он ходит. На клапана нажимает. Потом отрегулируем клапана еще. Поставим сейчас толкатель и все собираем. То есть проверили, что у нас тепловой зазор есть, не зажато. И перейдем потом на вот этот. Вот на сегодня такая работа будет делаться. Так что продолжение. Кому интересно вот такие вещи всякие, доработки, будет много еще интересного. Так что смотрите. Тут еще и ремень, и амортизатор, и все будем перебирать. Кому интересно, будем маленькие ролики выкладывать. Пока на улице зима. Все, всем счастливо. Пока.